В Владикавказе на улице братьев Темировых в ночь на среду произошел взрыв газа. По предварительным данным, это случилось на 3-м этаже 10-этажного дома, построенного в этом году. Взрывом были разрушены оконные рамы, треснула стена между 2-м и 3-м этажами, повреждены межкомнатные перекрытия. После хлопка в помещении вспыхнул пожар. Сотрудники МЧС потушили возгорание на площади 70 квадратных метров и эвакуировали из здания 6 человек. Погибших и пострадавших нет. Причины случившегося выясняются. Прокуратура Зайтеречного округа проводит проверку по факту происшествия.